ты, мой племянник, возьми эту корону. Теперь это твоя задача. Подними с колен нашу великую Россию. Нет, всемилостивый государь, я не могу. Боюсь, что у тебя нет выбора. Красивый сегодня восход. Я никогда не смогу быть как он. Так может, вам и не нужно быть как он, всемилостивый государь? Всемилостивый государь, обломки костюма царя мы везем в музей, правильно? Нет, вези на переплавку. Какое кощунство! Так не положено, всемилостивый государь! Значит, теперь положено. Идет война, и для нас каждый килограмм металла важен. Никаких балов больше не устраиваем. Каждую монету экономим. Доктор ЛТГ, ваш чертеж готов? Не положено так делать. Думаю, он будет больше рад, если мы победим Левиафана. Ну же, за работу!